Здравствуйте, друзья! В прошлом видео я вам показывала обзор из садового центра Камелия. Но вы знаете, что там очень красивые цветы, и как же я могла уйти из этого центра, не прикупив себе парочку цветочков? Конечно, я их купила. Вот у меня стоит пакетик, и когда я пришла домой, я решила, что я не буду доставать даже из пакета цветы, но чтобы себя как-то не расстраивать. Я его вынесла в самое прохладное у меня место в квартире, я вынесла их на балкон, и честно, даже в них целые сутки не заглядывала. Поэтому мы сейчас с вами извлечем из этого пакета все цветы, которые я купила, и посмотрим, что я купила, в каком они состоянии. Ну, в общем-то, я их, конечно, видела, выбирала, но есть одно но. Давайте смотреть. Вот там у меня 3 цветочка. Давайте аккуратно сейчас достану и все вам покажу. Это первый. Второй. И третий. Тот, кто смотрел этот обзор, конечно, видел. Я эти все 3 цветочка показывала там в обзоре. Но что характерно для этих цветов? Я все эти цветы купила с какой-то скидкой. Они все со скидками. Вот от этой цены еще скидка. Здесь написано. Эти цветы никто не купил, поэтому они попали в уценку. Но я точно знаю, что эти цветочки провели в садовом центре примерно месяц. Поэтому какие могут быть сюрпризы, никто не знает. Давайте мы с вами просто посмотрим эти цветы на данный момент. А потом я уже решу, что я с ними буду делать. Но вам сейчас, конечно, расскажу, потому что я их тоже не видела, близко не рассматривала. Естественно, не промывала, ничего не делала. Понимая, что и корни могут быть залиты, и все на свете здесь может быть присутствует. Давайте посмотрим. Все названия, ну, во-первых, здесь есть название. И я обязательно вам напишу под видео название и ссылочку на обзор, подсказочку я вам оставлю, как всегда, в правом верхнем углу и под видео. Вот эти корешки, они засушены. Они кажутся зелеными, но это нет. Это не зелень. Они прямо уже все сморщенные, смотрите. Вот они, сморщенные корни. Это не очень хорошо. И даже очень плохо. А здесь есть гнилые корни. Вот эти корешки. Вот попадается. Они, конечно, уже гнилые. Растюшка еще цветет. И цветет, как бы, я бы сказала, даже бурно. А цветоносов у нее аж 5 штук. Есть еще бутончики, но если подержать его в прохладном месте, наверняка распустятся бутончики. Если я сейчас поставлю его в комнате, наверняка он эти бутоны сбросит. Потому что корни-то здесь все, ну почти все нерабочие. И эту орхидейку надо отпаивать, конечно. Сначала я ее полью, а потом буду решать, пересаживать, не пересаживать, оставлять. В общем, все решение будет после полива. Ну вот это такая красивая, красная, по-моему, ее еще называют трилипс. В общем, она маленькая. Ароматные цветочки или нет, по-моему, нет. Но сейчас это невозможно после холода разобрать. Даже есть вот ответвление, но эта веточка явно не распустится. Вот эти большие цветочки могут распуститься.
такой пилорик. Пилорик, не пилорик. Так, это один. Но это наверняка все узнали. Это парфюмерная фабрика. Не буду пока ничего снимать. Хочу очень посмотреть, что у нее здесь за корни. Не факт, что вообще хорошие корни. Совсем не факт. Потому что здесь корней я вообще не видела. Но то, что у нее здесь сверху в горшке, это вообще не корни. Это страх какой-то. Листья она тоже свои отсушила, фласочные. Есть механические повреждения на листиках. Вот это механическое повреждение на листиках. Но пока листики упругие. Давайте сниму, чтобы не мешало все-таки. Листики упругие. Ну и есть, корешки есть. Здесь снизу. Корни, конечно, все пропали, нижние. Корешки есть, они тоненькие. Тоже есть гнилюшки, гнилые корешки. Есть сухие, которые уходят в грунт. И вот уже разваливаются и отваливаются. И тоже пока она цветет. Цветочки маленькие. А аромат чувствуется. Причем не такой, как у бежевой парфюмерной фабрики. Совсем другой. Более яркий и насыщенный. Прям цветочный. Прям хочется еще раз понюхать. Ну вот такая фабрика. Так. И еще одна цветунья. Все купила орхидейки с маленькими очень цветочками. Но, во-первых, места уже не хватает, конечно. Когда орхидеи за 180 штук, просто найти очередное место для очередных орхидей очень сложно. Здесь тоже не потерян тургор. 2 цветоносика. Вот эти цветочки уже отцвели. Вот один упал просто в руки мне, а второй еще пока держится. Ну пусть подержится. Что с корнями? Да все то же самое. Все абсолютно то же самое. Сухие корни, гнилые корни. Гнилые корни. Масса водорослей было в горшке. Горшок весь вот зеленый очень сильно. Но пока ничего предпринимать не буду. Пока я готовила водичку для полива, без меня тут приходил с проверкой кот Дема, полное имя Демон. Ну, видимо, ему что-то не понравилось в съемке, поэтому он покинул это место. Так, взяла водичку для полива. У меня получилось 30 градусов. Ну, 29,9, ну вот 30. Как всегда, такие орхидейки я поливаю по краю горшка. Давайте на одной опять. Так. Потому что обязательно присутствует торфяной стакан. Стараюсь полить везде по краю. В серединку стараюсь не попадать. Меня часто спрашивают, какой беру я объем воды. Ну, как я могу в груши померить этот объем? Да никак. У меня вот эти подставочки, эти блюдца, они где-то 1,5 сантиметра высотой. Я поливаю по краю горшка до того момента, когда наберется полная вот эта подставочка водички. Вот видите, она сейчас полная. И вот так оставляю на 15 минут. И сливаю.
То есть какой у меня объем воды здесь получается? Ну, я не знаю, может быть 100, может быть 50 миллилитров. Главное, чтобы водичка была не холодная, а тепленькая. Вот так постоит 15 минут. Я потом уже... Так, и тут уже полью сейчас. И потом уже приму решение, что дальше делать. Вполне возможно, что корни вот этой орхидеи, да, и той мне не очень нравится. Вполне возможно, что мы будем с вами их разбирать и смотреть, что там дальше. Да, как всегда, обязательно. Сейчас я их все приведу в порядок. В плане того, что беру грунт от шеи обязательно. Вы знаете, шейки у всех хорошие. Видимых пока таких каких-то там, что надо вот прямо срочно разбирать, повреждений, гнили, ничего, ни у одного нет. Поэтому убираю грунт от шеи, начинаю их отпаивать. Сейчас покажу все. Убираю, конечно, эти палочки, которые я не очень люблю. Ну, покажу вам все на одной орхидее, что я буду делать. Давайте на какой-нибудь проблемной, даже не на этой, потому что здесь нечего обрезать у нее. Корешков таких гнилых нет. А давайте, наверное, вот сделаем это на фабрике. Со всеми орхидеями буду делать одинаково. Но раз эти у нас корни сухие мы корни обязательно обрезаем. В горшке тоже вот такие корни. Они никогда уже орхидеи не пригодятся. И причем этот корень идет от основания, его можно обрезать прямо около основания. Даже обрабатывать ничего не надо, потому что он совершенно сухой, ломкий, неживой. И даже тяж здесь оставлять бессмысленно. Да он сверху и не нужен. Так, такие корни обрезаем. Вот то, что торчит сверху, тоже здесь можно попытаться вытянуть, но вытянуть не удалось. Он, видимо, там внутри тоже гнилой. Я потянула, и он оторвался. Так, есть еще один сухой листик. Да такой сухой, что разваливается прямо в руках. Еще вот сухие корешочки, которые нужно убрать здесь. Сейчас опять потянем. И здесь вот этот корень непонятен. То есть я вижу, что двигается вот этот корень, когда я тяну. Двигается вот этот корень. Но здесь он еще зелененький. Но вряд ли там что-то. Но вытягивать, просто вытаскивать этот корень я не буду. Я просто обрезаю на данный момент все сухие. Потом, когда я ее полью, то будет более понятно, что... Вот еще один корень, совсем почти сухой. Еще один и еще один. И вот эти два убираю. Вот эту орхидею поливать не буду, потому что корни еще зеленоватые. Казалось бы, с одной стороны не сухие, а с другой стороны зелененькие еще. Поэтому я ей дам. И чувствуется, что горшочек такой не легенький, а тяжеловатый. Вполне возможно, что его за этот месяц, пока он находился в камелии, поливали. Поэтому дам ему еще денечек просохнуть. Ну а листики протирать буду обязательно. Смотрите, даже еще на листике такое механическое повреждение с другой стороны. И у нее был уже один цветонос. Попробую его убрать. Кусочек этот улетел куда-то в горшок, этот кусочек. Так, сейчас принесу пинцет, потому что был вот еще какой-то листик. Вот это нужно все убрать пинцетиком. Вот у основания есть старые сухие листья. Вот такие даже маленькие сухие листочки нужно убрать, потому что под такими листочками часто кроются вредители.
добраться сложно, потому что он уже наклонился. И еще сейчас вам покажу сухой лист. Вот отгребаю от шеи немножко грунт. И вот еще есть, тоже, видимо, старенький очень. Был сухой листик, осталось от него только одно там основание. От этого листика. Тоже убираю. И самое главное, конечно, я обязательно все листики с внутренней и внешней стороны, и особенно шею, просматриваю в свой любимый микроскоп. Просматриваю на предмет клещей, потому что клещи очень любят жить в основании орхидеи, то есть на стволике. Так, ничего здесь нет, туда подобраться не смогу. Есть белый налет, наверняка обрабатывалась орхидея перед отправкой. Ну, какими-то препаратами, которые как раз от вредителей, скорее всего. Обязательно, вот если есть такие паутинки, обязательно просматриваю паутинку. Мало ли что может за месяц быть. Орхидеи же стоят все рядышком. Поэтому они друг другу передают все, что только возможно. Так, пока ничего плохого не увидела. Сейчас еще вот сюда посмотрю. Так, вредителей не увидела, но увидела по орхидее, по листикам. Есть маленькие черные точечки. Что я хочу сейчас сделать? Первое, что я сделаю, я обработаю, протру листики водичкой и зеленым мылом. Потому что видно, там была паутинку, в паутинке ничего нет. Такая паутинка, как от мучнистого червеца. Но там ничего нет, простая белая паутинка. Это нужно все смыть и понаблюдать за орхидеей обязательно. Понаблюдать в каком плане. Вот есть маленькие вот эти черные точечки. Каждый день, просматривая эти точечки, нужно решить, то ли по ним походил какой-то вредитель и ушел. Ну, может быть и такое. Или, может быть, орхидейка что-то подцепила, пока стояла. Там прохладно довольно-таки, 19 градусов. Если ее поливали и заливали корни, то что-то может присутствовать. Если эти точечки подсохнут и ничего с ними дальше происходить не будет, то есть они не будут разрастаться, я ничего с орхидеей делать и не буду. Если вдруг эти точечки как-то себя проявят, я тогда беру точно такой же ватный диск и обрабатываю, просто протираю листики неразбавленным фитоловином. Ну, это все уже после того, когда я за ней понаблюдаю день-два. Сейчас еще покажу, как буду это делать зеленым мылом. И просто вам скажу, я не хочу на данный момент что-то разбирать у них с корнями, что-то делать. Потому что, ну, на данный момент, вот сейчас, это просто непонятно. Нужно это делать, не нужно. Когда они проведут у меня хотя бы неделю дома, если с корнями будет все неплохо, я их трогать не буду. Если вдруг что-то будет происходить, и нужна будет или разбор, или пересадка, или просто посадка, там, обработка корней, я вам каждую из этих орхидеек обязательно покажу. Но на данный момент, кроме того, что я протру листики, я больше ничего делать не буду. Так. Эти мы пока отставим. Эту мы будем протирать. Беру небольшое количество воды, здесь всего 200 мл. Водичка, как всегда, не забывайте, что вода должна быть от 28 до 32 градусов. Буквально мне хватит пол чайной ложки на такой объем воды. Я налью на глаз, потому что я знаю, сколько это. Вам просто говорю, что это примерно пол чайной ложки. Все размешиваю
протираю листики. Не просто протираю, а протираю листики с нажимом. Ну, не так, чтобы там прямо сорвать с листиков верхнюю часть. Нет, просто с легким нажимом, что если вдруг я что-то не увидела, то... Ну, это касается, конечно же, клещей. То, чтобы ватным диском я все это сняла. Аккуратно, без фанатизма, как я всегда говорю, но протираю. Обязательно протираю листья с двух сторон. Обязательно протираю стволик орхидеи. И обязательно протираю цветонос. Ну, до цветов дальше мы там не сможем протереть. Это все обязательно протирается. Причем все, куда могу достать. Не надо лезть туда, куда вообще невозможно достать. Ну, например, в пазухе не надо отрывать лист для того, чтобы попасть в пазуху. Так, сейчас вот как раз попались эти паутинки. Мы все смываем. Вот так, чистенькое растение. Хочу обратить ваше внимание, если вы увидели, я вот этот ватный диск взяла один раз его окунула в мыло. И если мне нужно обработать следующую орхидею, я не пользуюсь уже этим ватным диском. Я беру опять чистый ватный диск, опять окунаю. Я туда ничего со старого не занесла. Даже если там попались какие-то вредители, я больше ватный диск туда не мочу в этой водичке. Опять новый ватный диск и протираем следующую орхидею. Вот так я поступлю со всеми тремя орхидейками. Ну вот такие красотки сегодня появились в моей коллекции. Очень надеюсь, что никаких сюрпризов, как с Дженой, здесь не будет. Очень на это надеюсь, потому что, ну, они приблизительно поступили в продажу тогда, когда и поступила Джена. Надеюсь, что с этими орхидеями ничего не случится, и они долго будут и меня радовать, и вас радовать своим показом или какими-то своими успехами. Ну, в общем, остановимся на том, что если что-то будет происходить, я буду обязательно вам их показывать. И если вам интересно продолжение об этих орхидеях, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик. Будут вам приходить оповещения о новых видео, вышедших на канале, и вы все узнаете и об этих, и о других моих орхидеях. Увидимся на канале!